Как избавиться от храпа за 3 минуты в домашних условиях? Если вы храпите, ваш храп уже достал всех, кто с вами рядом живет, сейчас покажу вам простых 3 решения, которые помогут вам быстро за одну ночь. Эти решения простые. Первое решение, не забудь сохранить и подписаться, больше полезной информации у меня в профиле. Если тебе нужен фитнес-тренер, переходи ко мне в личку и записывайся на онлайн-ведение. Пойдем к упражнению. Первое упражнение, ты упираешься языком в передние зубы и медленно языком ведешь назад до небного языка. Делай это упражнение 30 секунд. Второе упражнение. Ты берешь кулак, упираешь в нижнюю челюсть и толкаешь челюсть вперед, а кулаком делаешь сопротивление. И самое лучшее, что можно еще сделать, чтобы избавиться от храпа, это, конечно же, подписаться и сохранить это видео и использовать настойку мяты перечной. Ты берешь салфетку, складываешь ее, капаешь на нее настойку, ложишь возле кровати и спишь.